Всем привет! 28 сентября, воскресенье. Давно не выходил на связь, решил съездить на природу. Сегодня буду не один. Сейчас поеду за Максом, потом подъедет Ваня и Андрей. У нас сегодня большая тусовка, вся машина загружена. В этот раз погрузил лодку, палатку, печку. Ой, машинка как просела. Ой, тяжело ей. Все, природка, давно меня не было. Вперед! Добрались, прибыли. Макса по дороге забрал. Полянка немного изменилась. Взяли стол, перенесли куда-то непонятно. Ну, немного есть грязи. Сейчас будем прибираться. Надо пойти посмотреть пирс. Макс, мой тезка. Прошу любить и жаловать. Уже сгонял на пирс, посмотрел, что там, как там. Пирс стоит. Это уже неплохо. Вперед! Погнали! Опа! Вот это красота! Не было меня тут уже 3 месяца. Вот это я понимаю. Вот это природа. Не шатается, устойчивый, сделал надежно. С подпорками. Посмотрим, как зиму перезимует. Мое новое приобретение – воздуходувка. Наконец-то я не буду спать на шишках. Размел поляну за 5 минут. Чисто. Сейчас будем ставить в палатку. Покажу, как я буду воздуходувкой накачивать палатку. Воздуходувка в теме. Сейчас покажу, до какой степени получится поднять палатку. Интересно самому. Полностью не поднимет, но воздуха накидает нормально. Люблю новую молодую кровь. Ну, с воздуходувкой, конечно, классно. Она полностью объем не накидывает, но вот Макс где-то 1,5 минуты качает, и она уже все стоит. Я принципиально не хочу покупать насос давления, который создает. Надо физическая нагрузка, особенно вот Максу. Палатка стоит, правда, еще без печки. Печку не ставил. Сейчас немного посидим, почилим, покушаем рыбки, посмотрим на красивую природу. Да будем дальше продолжать распаковываться. Такой у нас натюрморт. И рыбка еще с Днепра, кстати. Чехонька с Днепра. А возможно, вот этот подлещик, возможно, даже из моего любимого места. А может нет, может вся с Днепра. Такой прекрасный момент. Лебеди подплыли. Что там немного видно? Может, успею, если не убегут. Молодого заснять. Вон, где-то там. Как говорил один мудрец. За хлеб, за воду, за природу. И я именно про этого мудреца и говорю. Сейчас немного посидим, почилим. Да, я не знаю, может, заготовку дров начнем. Или палатку доделаем. Посмотрим. Нам развлекухи сегодня воскресенье. Мы, по идее, до среды. У нас 3 ночевки будет. Ночью обещают +2, +3, +4. А возле воды, так это может быть и 0, и -1 будет. Так что с такой папахой не замерзнешь. С папахой однозначно нет. Принесли хворсту, заготовка дров. Макс уже распалил кастрик. Вот это я понимаю, вот это человек. А мы пилим, потиху пилим. Дровишки заготовили. Немного, насколько хватило пилы. У меня аккумуляторов много. Классная пила. Никогда не думал, что эта пила столько много всего может попилить. Классная пила. Палатку поставили, печку заложил. Труба уже стоит. Костер горит. Мангальчик тоже работает. Надо еще дальше допиливать дрова. На рыбалку сегодня не соблазнились. Пока туда-сюда. Уже начало 7-го, еще часик, уже темно будет. Сейчас будем делать курочку. Лавашек, может. Будем чилить. К нам приехал Ваня. Новый участник нашего совместного похода. А у меня, как обычно, классика. Курочка и колбаски. Горит. Все подгорело, но мы справимся. Стол накрыт. Курочку почти не спалил. Немножко колбасок. Макс сегодня устроил ресторан и помидорчики под майонезом, яички. А самый главный деликатес – это опята. Такая у нас атмосфера. Кастрик, супер сиденье, супер ночка. Давно так не собирались.
О, да прибудет с нами сила. Я же говорю, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Ситуация такая, security. Мы спать не боимся. Вот так мы расположились. Эта палатка первый раз терпит такой краш. Камин горит. Сегодня ночью 3 человека, а завтра будет 4. Это будет хороший тест. Сегодня первый раз брикеты. Наберусь храбрости, даже открою. Горячие. Тлеют и даже еще не сгорели. 26,4, на улице 7. Ну, на улице еще тепло. У нас атмосферка. Один товарищ спит, второй сопротивляется, и я буду здесь. Сопла в печке перекрыл на максимум, но она кочегарит как бешеная. Первый раз с брикетами я заценил. Мне очень нравится. Ночная палатка. Немного ветерок. Дым идет. Не сильно видно, но дым есть. Кочегарит. 12:30 ночи. Будем ложиться спать. 10 утра. Доброе утро. В 8 часов утра было 21 градус. На улице 5-4 показывало. Брикеты работают офигенно. Печки еще даже осталось. Но брикеты тема. Спалось классно. На воду еще не выходили, но ребята зря времени теряют. Уже уху делают. О, говорят, тут такая водится. Красота. Пошел, взял монтировочку, залез, колодки поотводил. Тогда поехала. Ну да, и это, конечно, я еще не знаю, как китайцы в обслуживании, но эта машина дорогая в обслуживании. Ушица. Пока я спал, ребята наловили в магазине. Пора накачивать лодку, да выдвигаться на воду. Ради этого и приехал. Этот малыш с лодкой справляется просто на ура. С палаткой тяжело, а с лодкой отлично. Да, детка! Утренняя зарядка или что-то? Лет 5 на моторе не плавал. Ушица. Вот это тема. Рыбный суп. Иваныч, красавчик. Уха! 2025. Завтрак, обеда лучшего не может быть. Да. Обеда лучшего не может быть. Кайфовенько. Ну, горячо. Сейчас на лодке поплывем. Мы выплыли на воду. Мотор поставили. Гоняем как молодые. Макс на веслах. Первые кружки.
Не ставил кружки миллион лет. Будем надеяться, что нам повезет. Опа. Что? Ловись, рыбка большая и большая. Первый кружок пошел. Поставили 8 кружков из 10. 2 еще осталось. Будем экономить карася. У нас людей много, на человека 5 кружков можно. Все по чесноку. Будем ждать поклевок. Парковка. Для этого мостик и делал. Кружочки забабахали. Сейчас пойдем готовить спиннинг. Это надо побросать. Привез немного доски. Хочу здесь сделать на берегу небольшой столик и лавочки, потому что кресло ставить неудобно. Все тут в горочку так идет. А вот столик будет в тему. Можно будет на него прикормку ставить и на лавке посидеть возле пирса, донки покараулить. Поэтому делаем столик. Ай да какой красивый. Немножко шатается. Надеюсь, его не ушатают. Надо сделать еще 2 лавочки. Одна доска, вторая доска. Так люблю что-то делать на природе. Ваня пытается ловить большую щуку и маленькую. О! Только за усы ее зацепил. Так ты, братец, рыбак. Ваня обиделся, что мы забрали спиннинг. 2 перевертки. Но это, скорее всего, холостая. Но вон там вдалеке есть кружок перевернутый. В кустах он стоял здесь в коряшках. О, зубки есть. Да? Зубки. Небольшая щучка была. Мы мчим вперед на приключения. Взяли кукан, подсачек. Сейчас будем вытаскивать щуку, если она там есть. Будет смешно, если там ничего нет, а мы тут телодвижение вытворяем. Подплываем. Есть что, нету? Есть, конечно, есть. И какая-то мелкая. У нас столько телодвижений было. Заглотила она прилично, отпустить ее не получится. Жалко. У нас еще одна перевертка. Леска полностью не смотана. Походу тут, да, здесь фальстарт. Ну да, карась. Карась целый. Что-то было непонятное. Даже не покоцан никак. У нас агрессивная перевертка красная. Опа! Скорее всего, фальстарт. Сейчас посмотрим. Вот зубки. Зубки есть. Бедный карасик. Ну ладно, что ж ты поделаешь. У нас было, по-моему, сколько? 4 перевертки. Одна перевертка прямо даже на глазах у нас произошла. Это было круто. Но прям перед лодкой было, и щучка ее бросила. Неприятно. Одна была красная, вот агрессивная. Тоже покоцанный карась. Пока только одна щучка. Давай, Максон, щучкой с разбегу. Для капилляров вредно. Тут мне на днях один говорил, тезка. Ну, для камеры не вредно. Вот укатать. Вот, могет парень. Вот это я понимаю. На улице 8 градусов тепла. Морж. Пляж. Красота. Ну, это самое кайфовое место. Лодочка, тут спуск классный. Рыбку ловить тут вообще. Мы обычно сюда гоняли раньше. А потом все перекопали здесь. И мы перестали сюда гонять. А сейчас тут уже опять все сравнялось. И можно гонять. Вот это прикол. Они разобрали мой столик. Это жесть. Это проклятое место. Они его пустили на эти... Я не знаю, вот здесь вот у меня был столик. Все, его кто-то специально приходит и разбирает, чтобы типа сюда люди не ездили. Пропитанный с вагонки, а сделал такой классный был. Сняли. Полянка здесь такая дальше. Красивая. А, это место зачетное. Видишь, я уже перепахивал. Да, мы поэтому сюда и перестали ездить, потому что ее перепахали. Ваня щуку бахнул. Вот это тема. Подтаскивай, я ее возьму. Небольшая. Офигеть.
Да я бы отпустил маленькую такую. По весу где-то грамм 400, да? Да, где-то до 500. Покажи свой счастливый заброс. Опа. Воблер хороший. Удачный воблер попался. О, Ваня что-то серьезное взял. Крути. Ну, Ваня, тащи, тащи, давай. О, что-то хорошее. И как давит. Красавчик. Так, давай, все, не подкручивай, подтягивай вверх. Ого, сопротивляйся. О, да! Слабину не давай слабину. Все, отлично. Ну вот это та моя 2,5 килограммовая. О, красавица. Поздравляю. С первой щекой. Вот это я люблю. Тут, ну, двушка тут точно есть. Макс, расскажи, что ты делаешь? Я чищу чеснок, смешиваю его с майонезом, беру, нарезаю тоненько помидорки, ложу сверху это все. Это все вкусно, приятно. К нам присоединился 4-й клиент туристического похода Андрей Петрович. Костер и костер в мангале. Ждем ночи. Да надо почистить щучку. Заглотила, отпустить ее не получилось. Ой, сейчас пойду почищу. Да заберу домой, засолю. Бесполезно ловить на доночке. Но уже практически октябрь. Днем, может, еще что-то и будет проклевываться. Но вечером, ночью нет смысла. Уже темнеет. Осень пришла, уже быстро темнеть начинает. Надо идти чилить у кастрика. Я расслаблюсь, посижу, побалдею. Мангал работает, кастрик работает, Иваныч работает. Все прекрасно. Пойдем стелить Андрюху. В этот раз будем размещаться четвером. Четвером это уже серьезные заявочки. На победу. Да. Наша скромная вечеринка. Надо делать колбаски, но всем лень. Поэтому мы накрыли колбаску, нарезочку. Бомбические помидорчики с чесночком. И Андрюха привез копченый сыр. Камин запалили. Сейчас разгорится немного. Подкину еще дровишек. И будет жара. В палатке у нас сейчас 9,3. На улице 7,4. Кто ходит? Андрюх, о, я хожу. 20 минут прошло. Температура 22. Наружу 7,8. Народ режется в картишке. 23 градуса у нас в палатке. Дымит, коптит. А я собираюсь уже спать ложиться. Сейчас 11 часов. Надо хорошо поспать, выспаться. Завтра еще лавочки сделать. Утро доброе. У нас закончилась вторая ночевка. В 9 часов все уже поставали. Я один остался. Андрюха уходил и открыл сопло в печке. И теперь тут температура 29 градусов. На улице 7. Но это еще с прошлой закладки ночной. Брикеты это что-то с чем-то. Их там еще дофига, и они горят. Причем ложили только 5 штук. Вот один остался. Брикеты древесные, топливные. Что тут есть состав? Вроде бы как они из дуба. Красота! Ушица разогревается. Сейчас попьем кофейку. Наверное, рубанем ушицы. Пойдем проверять кружки. Ну, может, еще что будет. Там кружки вроде перевертки есть. Будет интересно. На засолочку как раз будет. День второй ушицы. На рыбалку надо приезжать со своей рыбой. У меня смена локаций. Наконец-то со мной Андрюха. Короче, я по очереди всех покатал. Мы сейчас плывем, будем проверять кружки. Давай, поддай газку. Давай. Вот прям быстро должно быть. Да, можешь мотор подключить тоже. Не хочет на моторе, боится, говорит, не, страшно. Лебеди совсем рядом. Прилетел какой-то хулиган, попугал их, покричал на них. Сейчас покажу, где он. О, вон там. Красавчик такой. Хулиган прилетел, драться начал. Добрались до перевертки, которая не до перевертка. Короче, тут какая-то мелочевка, леска не смотана. Стоит на месте, бросила. Так, ну что, надо посмотреть. Была поклевка, нет? Ну да.
покоцанный. Они плывут вместе с нами. Класс. И 2 малыша. Но с нами и агрессор плывет. Вон, преследует. Ну, что ты будешь делать, а? Эй, ребята, пошлите с нами. Ребята, поплыли. Вы чё? Всех прогнал и занял себе территорию. Привет, красавец. Не бойся, не бойся. Оставайся на месте. Мы не по твою душу. У нас перевертка. Ну что? Подсекай. Кружок за борт выкинь. У нас утащило донку. Вот оттуда, вон туда. Но у нас есть подозрение, что это лебеди всю красоту сделали. Вот это рыба. Это 100% вот эти. Короче, наверное, лебеди утащили. Лисички насобирал Макс. Ваня привез картошечку. Сейчас тут у нас божественная пища. И кабачки. Благодарю тебя, Всевышний, за то, что ты дал нам эту пищу сегодня богов. Приятного аппетита, братья. Почти до поля дошел, конечно, но там, блин, такой этот не пройти. Кабачки классные, вообще все классное. Ванька, ты, короче, супер повар. Лесная кухня. Пришло время делать скамеечки. Принес 2 столбика небольших поваленной сосны от ветра. Вертикально стоящие я не трогаю, только поваленные. Сейчас закопаю 2 столбика. Возможно, что-то подрежу и установлю 2 лавочки. Такие дела. Лебеди приплыли к нам. Гоняют наши поплавки и донки. Но что-то у них какой-то сезон. Хулиганье пошло. Вот этот нычкуется возле нас, а Санек гоняет. Хулиганье какой-то. Петя, ну ты чё по нашим поплавкам плаваешь? Я, конечно, понимаю, что с нами весело и не страшно. Ну, надо ж прекращать. Красавец ты наш. 3 месяца ждали запчасти для этого столика. Подготовил очень давно, но все никак не мог добраться. Теперь есть столешница и 2 стула. 2 лавочки. И прям со столика с лавочками на пирс, и с пирса на столик на лавочки. Хорошо. Не знаю, Васек прессует по-страшному. Караулит он тебя тут, да? Сегодня весь день вот этот вот агрессивный всех шугает. Всех лебедей тут на районе. Не знаю, бедный этот лебедь уже тут места себе не находит. У кого-то тут супер кайфовое место. Одна пристань, пирс. Там 2 домик, пирс. Посмотрели, что тут творится в округе. Люди знают толк жизни. Лодка даже стоит. Столик там посидеть у людей, смотрю. Прям на обрывчике. Ох, вот это красота у людей. Молодцы. Пирсик такой большой, с лесенкой. Вообще клево. Я никогда сюда близко так не подплывал. Сейчас вдвоем с Максом. С ним не страшно. Если кто наедет, так мы отобьемся. Это да, разберемся. На какой-то пластиковой лодке. Никогда такой не видел. Мы поздоровались, поинтересовались, что да, где купить такую штуку. Он сказал, не подскажет. И я такую себе куплю, когда построю домик у реки. Солнышко нас все-таки порадовало под конец вечера. Скромный ужин, колбаски и нарезочка. Ближе к отъезду торжества по арифметической прогрессии уменьшаю. Столик уже этому лет 5 точно, а может и больше. Начал облазить, не выдержал, шлифанул. Я, конечно, хотел перенести в другое место, но что-то как-то решил подождать. Может, в следующем году перенесу, если его кто-то другой не перенесет. Траву немного покосил, аккумулятор разогревал, чтобы болгарка заработала. Сейчас пропитаю его
пропиткой. Купил какую-то новую, ни разу ее не использовал, кондоровскую палисандр. Обычно я мавовскую покупаю. Посмотрю, как она себя будет вести. Пропитал столик. Получилось 3 слоя положить. Не сильно просыхали слои, но нет времени. Главное, чтобы перезимовал. Потиху собираемся. Пора доставать нашу щуку. Добыча. Вот эта красавица. Вот эта двушка. Но я еще взвешу сейчас. Но двушка тут точно есть. 1,96. Самая большая. Приятный экземплярчик. Красота. Повезу домой. Сейчас буду взвешивать вторую. Вторая на кило 200. Это на кружок попалась. Предыдущая на спиннинг. А это кило 200. Ну, такие 2 щучки для этого места. С такими обширными территориями, я скажу, неплохо. Я доволен. Ну, конечно, бывает и побольше. И количество, и килограммы. Но это неплохой результат. Программа минимум выполнена. Сделал столик со скамейками. Позакреплял их тут. Непонятно как, но все надежно стоит. Как влитое держится. За столиком сидишь, открывается просто непередаваемый вид. Я не ожидал, что получится так хорошо. Где действительно столик надо было здесь сделать, это на этом месте. Когда светло, сидишь, смотришь. Ох, виды. Просто фантастика. Неописуемый вид. Смотришь, любуешься. Чашечку кофе. Уже 5 часов почти. Пора выдвигаться. Дома ждет семья. Поляна чистая. Все убрали. Все почистили. Если что-то осталось так мимолетно, косметика. В следующий раз доберем. Главное оставлять поляну в чистоте. Особенно лес и природа будет благодарна. Все, ребята. Всем хороших будней, хороших вечеров. Я поехал домой. Всем пока.